управляющая компания. Да. Всё понятно. Добрый день. Но, скорее всего, это вопросы постановки на учет нуждающихся. Здесь нужно основное помнить, что в городе Минске у нас человек считается нуждающимся, когда он пользуется жилой площадью, точнее, пользуется помещением менее 10 метров на человека. Кроме того, вновь прибывшие граждане, когда могут стать на учет нуждающихся, в этом случае им необходимо на территории города Минска быть зарегистрированным по месту жительства не менее 10 лет. Только в этом случае у них появляются основания для постановки на учет. Дальше, какие преференции, какие выгоды дает вот эта постановка на учет нуждающихся? Ну, это, безусловно, меньшая стоимость строительства жилого помещения, то есть на так называемых более льготированных условиях, нежели просто приобретение собственного жилого помещения лицам, которые не нуждаются. Но в том числе возможность налоговых вычетов в этом случае, то есть когда человек является нуждающимся, он вправе, собрав пакет документов необходимый, вычитывать у себя 13% в общей сложности от стоимости жилья, которое он строит. Кроме того, было много вопросов о порядке пользования долевой собственностью, когда бывшие супруги после расторжения брака владеют жилым помещением на праве совместной собственности, либо родственники, братья после наследования, то есть о порядке пользования, продажи этой доли, разделе жилого помещения соразмерно своим долям. Такие вопросы были также по пользованию распоряжения квартирой, построенной с использованием льготного кредита. Было разъяснено гражданам, что до погашения льготного кредита распоряжение запрещено, после погашения льготного кредита возможно распоряжение имуществом при получении согласия местного исполнительного распорядительного органа при наличии исключительных случаев. В том числе мы сталкивались с ситуациями, когда к таким случаям относится расторжение брака. И одна из категорий вопросов это было отчуждение жилых помещений, вопрос о налогообложении в данном случае. Что касается, тут если резюмировать все сказанное и все спрошенное гражданами, то если вы дадите жилое помещение человеку, который является вашим близким родственником или родственником, то налогооблагаемой базы нету. То есть никакой налог никто не платит. В том числе это касается, если вы продаете жилое помещение 1 раз в 5 лет. Также никакой налоговой базы не возникает, неважно кому и когда вы продаете, то есть родственникам, не родственникам. Во всех остальных случаях будет база налогообложения, в частности, доходного налога.